Однажды два лучших друга Влад и Дима прогуливались по лесу. Был теплый июльский день, ребята ходили, не замечая, как пролетает время. И совершенно случайно они наткнулись на старый заброшенный дом. Снаружи дом был в ужасном состоянии, казалось, что чуть-чуть и дом рухнет. Влад и Дима решили исследовать дом. Когда они зашли внутрь, они очень сильно удивились. Внутри дом не был таким страшным, а даже наоборот. Он был невероятно красивым. Ребята стали обследовать дом. Через некоторое время у обоих появилось чувство, как будто кто-то или что-то манило внутрь дома. Но тут ребята опомнились, что было уже поздно и им надо было идти домой. Им было неохота идти домой, потому что им очень сильно понравился дом. Когда ребята покинули здание, они договорились, что никому не должны рассказывать об этом доме. На следующее утро ребята созвонились и решили опять пойти в этот заброшенный дом. По дороге к заброшенному дому они, как всегда, шли и травили друг другу веселые байки. Время пролетало незаметно, и ребята не успели даже опомниться, как оказались у заброшенного дома. Когда они зашли внутрь, они начали обследовать гостиную, кухню и, наконец, очередь дошла до чердака. На пути к чердаку находилась большая лестница. Когда ребята поднимались по лестнице, им чудили странные голоса и непонятные слова. И тут Дима разобрал одно лишь слово «Бегите». Дима было хотел схватить Влада и бежать прочь. Что-то невероятное манило их на чердак. Когда ребята зашли на чердак, он был невероятно красивый. Ребята зашли вглубь чердака. Они словно были под гипнозом. И вдруг дверь чердака захлопнулась. Красивая обстановка чердака поменялась на ужасную. И тут ребята опомнились. Они побежали к двери и попытались открыть ее. Но было уже слишком поздно. Ребята стали навсегда проводниками заброшенного дома. На следующее утро полиция обследовала лес. Но ни ребят, ни заброшенного дома не так